Дня у студії «Громадський арт» і я Катерина Мізіна, і сьогодні зі мною в студії дві чарівних дівчини: Соня і Аня Купрієнка. Так ми протитруємо їх просто іменами, спробуємо не заплутатись, тому що як ви бачите, вони майже абсолютно однакові. Це дві юні співачки українки, але які насправді живуть в Лондоні. Так, Так, правильно. А ви народились в Україні? Так, ми не були в Україні. Браварах. Под городом Киев. Да. А, и как вас занесло в Англию, в Великобританию? Это очень интересная история. Занеслось три года назад. Именно да. за этот промежуток времени все кардинально поменялось. Нам повезло повстречать тех людей, которые мыслили в правильном направлении с нами. И да. мы все решили как бы зацвести в Лондоне. Вот уже цветем три года. Нам повезло, что познакомились с такими нереально классными людьми, как Аксел Роуз, Мик и кто там еще? Мы еще выступали на сцене с ЮАВом на одной сцене. Но это было, кстати, в Украине в юности. Да, я, это да. первый бачу. концерт Точно так же мы выступали в Ливерпуле с Илс. А также снимались в хороших журналах, как Italian Walk, Russian Walk. И кажется, что прошло всего лишь три года, а на самом деле я начинаю вспоминать, сколько всего произошло. И это реально настолько много прошла как вся жизнь да, но это вы начали спевать и ну как бы в загоре направлении то тут а, а, да ну как бы я бы сказала что Bloom Twins открылись в Лондоне начали цвести именно там но здесь мы а готовились чём, к тому я почему сказала... тут не вышло почему вы ну, но, захотели но, как... там Й... что-то а, просто это интерес... сбег обставин. интересно получилось то что мы любили музыку с самого рождения но мы никогда не видели на самом деле возможности цвести здесь потому что здесь музыка немножко другого другого вида я бы сказала я мы, я люблю творить то, что у нас получается, это свой какой-то стиль, да? И в Лондоне у тебя есть воля творить то, что тебе нравится. Mm -hmm. А здесь, чтобы ты был популярным, надо делать что-то определенное, что-то конкретное. А я не умею делать, ставить в рамки. И нам очень повезло, что мы встретили таких людей, которые видят таланты. Больше и того, помогают. возможность да. была это создавать музыку в Лондоне, а не да. в Украине. Выбирали, что да, Вали? Так що mm -hmm. Лондон? Давайте Я тоді люблю. зараз покажемо ще глядачам, чим ви займаєтеся. Ми, якби всі розуміли, <говори> вашу творчість, бачили, і тоді поговоримо далі про що, <говори> про що ваша творчість. Готові показати відео? Um, гаразд, ми можемо продовжити розмову, якщо немає відео. Є? Є відео, все. <говори> <говори> У нас є кліп. Ви щойно подивилися кліп дуету Bloom Twins, і ці близнючки сидять зараз у мене в студії. Соня, Аня нагадую, Аня, Соня здається, так? Правильно. Я не помилилася. Правильно. От скажіть дівчата, ви ну хто вас надихнувся? Так ви кажете, що ваш стиль чимось ну якби для України? Він особливий, тут немає аналогів чи щось подібне. Угу. Хто вас все таки надихнув на якби на таку музику? Ну тут в Україні ви у вас прийшло, прийшла думка таке творити? Чи все-таки вже в Лондоні? А, музыка была всегда в сердце, но как бы создавать музыку мы начали только в Лондоне. Первая песня, исчезнет, была написана в Лондоне. И впечатляет нас все. Это не то, что какой-то человек как бы вдохновил тебе написать. Это может быть да, все. Это, все. это, это как... каждая деталь. В Лондоне дождь пошел, ты хочешь писать. Особенно, когда, например, у тебя, у тебя грустно внутри. И грустно еще снаружи, в Лондоне. Mm -hmm. И ты написал песню, так именно мы написали Fahrenheit. Mm -hmm. Но точно так же... передать свои эмоции. Вдохновляла Украина. То есть мы жили в Лондоне, нас вдохновляла Украина. И все, что происходило в Украине год назад, в декабре, это реально, это было очень тяжело видеть. И мы, именно поэтому мы не знали... Вы не были в цей период тут, а да. вы были И мы не это знали, было самое трудное, что... Было. Мы не знали, как помочь, поэтому единственный вариант, который мы подумали, что лучше всего сделать, это переделать песню Bob up, up Marley Марли, использовать документальную нарезку из Майдана. И сделать... and release it to the internet Потому что mm -hmm. это то, что нас реально впечатлило. И мы точно так же создали хэштег «We чтобы поддержать тех людей, которые были тогда на Украине. Потому что что мы могли делать, живя в Лондоне? Да, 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 Ну, вот да. вы как бы все-таки за кордоном, но вы даете интервью каким-то иноземным виданиям. Вы да -да -да. выступаете да -да -да. на разных великих сценах. Вы говорите про Украину? Конечно, вы? Конечно, тобто, мы именно поэтому, хотим что, что вы рассказываете про Украину? Мы говорим что правду, пишаете? мы хотим делиться правдой. Потому что на самом-то деле, из-за того, что э, нам повезло, что карьера наша растет, значит, мире Интересуется нами. Мы хотели показа показать, что мы чувствуем о Украине, мы хотели поделиться нашими жизненными как, пониманиями. И это была очень хорошая возможность для этого. Поэтому mm -hmm. yeah. на всех телевидениях мы говорим о, Укра о Украине, как все происходит. Именно поэтому мы сделали We are Ukraine, чтобы показать, как все там происходило. Показать нарезку, что было на самом деле. Не то, что все медиа говорит. Потому что первое время в медиа все было так трудно понять на самом деле. Начнем с того, что информацию о Украине начали показывать поздно. То есть mm -hmm. изначально yeah. все про происходило в Украине, здесь все происходит. А потом, когда были в Лондоне, это начало происходить там месяц назад. Позже. А у вас тут есть друзья, родичи, Ну и какие Ну конечно. Петра, Молода, конечно есть. Туда. И это тоже было трудно, так как мы были в Лондоне, все было с нами нормально, а родители, семья, друзья все были в Украине, и мы переживали за них тоже. Uh -huh. Нам было очень приятно, что несмотря на наш маленький возраст, нас люди начали воспринимать всерьез. Нас позвали в, на BBC Shows News Night, мы говорили джерми Джереми После этого нам еще… Мы писали, нас писали uh, The Guardian, The Daily Mail, то есть, yeah. вот это то, что было очень приятно, что uh -huh. люди могут слышать нас, и то, что нас реально uh -huh. волнует, это будут все слушать. Несмотря на наш да. возраст, правда. А как вы распределяете обовязки в музыке, в дуэте? Ну, то есть пишет слова, то есть музыку как к чи... Это по-разному происходит. Нет, все, это все, все должно происходить органично. О, то есть одна, одна из нас может на начинать играть что-то на пианино, вторая может подпевать. А потом это все мы будем добавлять бас, мы будем добавлять слова, мы будем восхищаться и дальше творить. Но это все должно получаться органично. Если ты будешь, я не знаю, как-то пытаться что-то написать, чтобы... Просто написать, Но... и они будут действовать. И красота музыки, и да. непредсказуемость. Ты не знаешь, что может быть. Она говорит, может быть, фортепиано, может быть, бейс. Никогда не знаешь, что придет в голову, то и будешь писать угу. первое. Ясно. Ну, я хочу сейчас остановиться на проекте ЮНИСЕФ, который, да. ну, это да, да, да. достаточно важный проект сейчас, да. который будет презентован в «Новоречную ночь». Расскажите просто про вашу участь в нем, и, как бы, с кем вы там берете участь, кто, да. чем занимается? ЮНИСЕФ – это фонд, который помогает детям, которые вкладывают деньги, потому что все, не все, я думаю, знают, что 17 тысяч детей до 5 умирает каждый день. 58 миллионов просто не ходят в школу. И Это то, что нас на самом деле очень впечатляет и трогает, потому что я не скажу, а что. Я это ч... содизналась. Ну, чему вы просодизналась. Про так, про, про детей, про Юнисеф, ну, то, чему вас вас зачитывается ну, потому... тема? Ну. Два года назад, например, мы об этом не знали. Только как раз сейчас начала нас трогать это, в том, потому что горячие точки сейчас, э, что происходит с детьми, все могут бомбить, на и дети, Украине, будут, да, например, и дети да. будут там, и они не, не, не будут знать, что делать с этим. И когда, конечно, когда нас это затронуло, мы начали об этом задумываться, начали об этом читать, находить информацию. А до этого никто, конечно, мы не, не думали об этом. Uh -huh. Именно <систит> так об этом мы узнали. И именно поэтому мы очень с гордостью берем участие в Imagine. Я yeah, UNICEF в проекте Imagine. База, so so это помочь? Да. Так? Да, нас пригласили. То есть там суть полагает в том, что все миллион человек будут петь песню Imagine одну, потом будет одно видео с, ну, с разных. Пару миллионов там, голосов, ну, или приблизительно миллион. Mm -hmm. и это самое главное, то, что показать, что тот ребенок не один, и что мы всем можем помочь, и каждый голос на самом деле знач значимый. Там будут участвовать как и звезды, так и простые люди. Звезды там, по-моему, должны участвовать. Кейти, Пэри. ну там Perry, разные люди, но это не David Это, не самое главное. это да. Большие имена. То есть у которых есть, например, followers на Facebook, чтобы они могли передать информацию, чтобы люди mm -hmm. донести информацию. Давайте до вас є відеопрезентація, її ще ніхто не бачив, вони де її не показували. Ми, ми маємо честь показати її в нас в ефірі. Ми готові показати відео, так? Зараз дивимося вже без затримки. Будь yes. ласка. Above the Bible's only in the sky. All across the world, millions of children are starting to write the story of their own lives. Maybe a story of unexpected challenges or improbable comebacks. But surely, it will be one where each of us will play a part in defining the characters. In inspiring them in the darker moments, and oftentimes, in shaping the possible outcomes. All our stories are connected, and there is a beautiful gift and a sacred responsibility. What we say and do matters. Own that. Make it count. Inspire someone, be bold and kind. Be a citizen of this world. Aspire to be a role model, not a celebrity. Be a role model, make, make it, it count. count. У в мене знову ж таки дует Bloom Twins, хто, Twins, хто приєднався зараз, Соня і Аня. Скажіть, будь ласка, у вас ну, ваша творчість, вона, я так бачу, да, благодійні якісь проєкти, ви підтримуєте своєю творчістю, потім підтримували ситуацію в Україні. Ну, Якби ви в цьому бачаєте сенс творчості, чи все-таки ну, плануєте якийсь кар'єрний зріст поза всіма цими? Смешанный сенс. То есть мы хотим и карьерный рост, так как будет у нас карьерный рост, и мы сможем поделиться нашим мнением тоже. То есть все в комплексе, я бы сказала. Sí. Другой, yeah, это возможно, помогает да, делиться нашим мнением, потому что нас, на самом деле волнует, чем выше ты, чем больше людей тебя слушают, тем лучше для тебя. Чтобы музыка, донести и свое месседж, свое сообщение, которое ты хочешь, чтобы все услышали. Ну вы в своем досить юном веке, вы уже достигли певного бы за кордоном. Можливо в Украине это было бы справедливо сложнее сделать. А есть у вас какой-то план, планка, чьи-кись, ну там цели, каких вы хочете до планка есть, но я сегодня задумалась о том, что на самом деле еще хочешь, чтобы, например, мы в Украине были более популярны, потому что ну, мы проверяли, сколько нас люди слушают и смотрят видео в интернете, и там первое это идет USA, Лондон, а Украина даже в десятку не входит, и это на самом деле обидно, потому что почему а так вы думаете? А я не знаю, я хотела может у вас ну недостаточно ну сферы. Как бы сфера, а так, текст ну не, не просто информации недостаточно доходит до Украины, может быть, вы ну как бы, свою Все возможно, своей. на самом деле. Я в этом плохо разбираюсь, потому, потому что я в музыке разбираюсь больше. Mm -hmm. и, но на самом деле да, хотелось бы, чтобы больше информации здесь было и чтобы просто люди интересовались этим больше. Это все. Ну, а планируете какие-то концерты чи Конечно, я в, Украине? Да, я, я, очень люблю выступать. У нас как раз уже два было здесь. Я, как да, рассказывали, с да. это было очень классно. И не хватает. Я бы хотела намного больше выступать. Больше, Вы следите вообще за украинскую музыкальную сцену? Не так сильно, как за другими странами музыки. Mm -hmm. Ну, а есть, возможно, кто-то, с кем вы хотели бы тут в Украине выступить на одной сцене? Ну, вообще не имеет значения, а кто Главное, Но чтобы ничего. люди... Если вы спрашиваете артисты, а места, там, где выступать? И ты если есть артисты, а, с кем, то скажите. Любой артист, места... который, я пойму, что ему нравится та музыка, которая мне нравится, мне, и наши сердца бьются в такт. Это чтобы чтобы мы не брали, да. да? Что мы как бы, чувствовали да. друг друга. Да, да, да. Как связь. Самая главная связь. И не важно где, и не важно с кем. Угу. Ну, я надеюсь, наш эфир трошки поможет вам. Ну, Украине, в Дизнате. Да, не сподеваю, дизнат, нами, да, да, я И сейчас я хотела бы попросить вас ну, сделать небольшой подарок. Новый год, скоро Новый год. Можно Новый год. Вы что-то в студии для наших дочерей и для нас. Эту песню мы поем для многих людей, как Аксел Роуз, Миг Флит, вы для всех их пели. И сейчас эту песню мы хотим поднять с вами, вот, чтобы связать нас всех. Да. Вы можете встать, если вам А, Ну, хорошо, так сидеть. Хорошо. spring. Lord is he wears that plain gold dream. Nighttime comes calling on me. I know I'll never be free. I can't stop this tea of mine. I'm gonna love him. Plain tree. gold tree as but, one thing, as but one, one thing to say I remember till my dying days In my heart it will never be spring Lord, is you wears that plain gold tree Спасибо. Это дякую. Це був музичний подарунок від дуету Bloom Twins. Я бажаю світові дізнатися про таку талановиту и красиву Україну, яка сидит сейчас у мене в студії.